С точки зрения истории, культуры, цивилизации, вот мы обсудили с вами некоторые параметры, базовые параметры единства Средиземноморья по геологии, по географии, по климату, по экологии, да, по климату, по флоре и фауне. И, конечно, все это породило, в том числе создало условия, точнее будет сказать, для исторического и цивилизационного единства этого региона. Ну, единство, конечно, условного, потому что цивилизация, хотя это единая центральная цивилизация, конечно, сталкивались и продолжают в современности сталкиваться между собой. Итак, что такое Большое Средиземноморье? И климатически, в том числе, да, продолжая разговор о климате, это место благоприятное для развития человеческой культуры, цитата, которую я уже приводил, колыбель цивилизаций. И я бы хотел уже отдельно сказать, переходя к политическому развитию Средиземноморья, Средиземноморье – это, безусловно, зона притяжения империй. И исторически мы дальше посмотрим некоторые карты. Они убедительно показывают, что империи расширялись в направлении Большого Средиземноморья, крупнейшие империи примыкали к нему. Для многих империй это тоже была своего рода мечта. И действительно, вот эта черта политического развития Средиземноморья, возможно, актуальна и до сегодняшнего момента. Я не буду говорить о том, что Россия современная, это империя, которая стремится к Большому Средиземноморью, это не совсем так. Ну, например, даже политики в современной Франции говорят о том, что Франция обязана брать на себя ответственность по тому или иному пути развития африканских стран, вмешиваться в том числе в сфере безопасности в этом регионе. То есть многие вполне себе европейские нации, современные, цивилизованные, в Средиземноморье ведут себя вполне как империи прошлых столетий. И дальше мы с вами рассмотрим, тоже получается достаточно быстро, хотя уже не 40 миллионов лет, да, мы пробежим, а будем говорить о диапазоне, временном диапазоне тысячелетий и ближе к нашим временам столетий. Мы пройдем ряд исторических карт, которые показывают, как вокруг Средиземноморья развивались сначала культуры, точнее, археологические культуры, а потом и достаточно продвинутые цивилизации. Так вот эта карта, которая фиксирует известные на сегодняшний день археологические культуры, существовавшие 5000 лет до нашей эры, before Christ era, соответственно, мы видим, во-первых, эта карта убедительно показывает, и не только в случае, собственно, географического ареала классического так называемого Средиземноморья, но и применительно, да, к той же широте, как вы видите, в Северной Америке, да, и примерно тем зонам, которые примыкают к красной оси геологической, да, где проходило Большое Средиземноморье, когда формировалась Евразия, возникают первые известные нам человеческие культуры, которые изучаются современными археологами. Соответственно, это культуры от Северной Америки до территории современного Китая, неолитические культуры, которые в том числе существовали, обратите внимание, на карте это видно, вот эта вот закрашенная заливка, серая заливка распространяется и на территорию Северного Причерноморья, и в том числе территорию современного Крыма. То есть эта карта убедительно показывает, что, во-первых, Средиземноморье является культурной родиной человечества. Именно здесь зародилась человеческая культура как таковая. Во-первых, и во-вторых, что с самого зарождения эта человеческая культура распространялась в том числе и на территории нашей страны. Как вы видите, здесь территории, кстати, которые занимают и современная Украина, и территория Российской Федерации, Крымский полуостров, и Черноморское побережье Кавказа и так далее. То есть в этих регионах уже 5000 лет назад существовали первые образцы человеческой культуры.
Здесь мы видим следующую карту. Прошло 2000 лет. У нас за пару минут прошло 2000 лет, а на самом деле вы видите, что относительно мало что изменилось, потому что человечество развивалось гораздо медленнее в этот период времени. Но на карте появляется первая окрашенная точка одновременно в легенде этой карты. В разделе Advanced Civilizations появляется желтая пометка «Египетская цивилизация». Это вдоль Нила, да, видите, желтый такой головастик, назовем его, который примыкает, опять же, к Большому Средиземноморью. И вот с точки зрения авторов именно данного подхода, вы видите, да, что тоже показаны для остального Средиземноморского региона археологические культуры. Вот, в частности, для Северного Причерноморья, Закавказья и уже значительной части, вплоть до Поволжья, распространяющейся части современной России, имеет место так называемая ямная археологическая культура. Египетскую цивилизацию авторы именно данной карты считают исторически первой. На сей счет есть дискуссии, безусловно, у историков, потому что мы говорим о все равно крайне отдаленном от наших дней периоде истории, но нам это не принципиально. Нам на контексте нашей лекции показать, что именно здесь происходит зарождение исторических ядер цивилизации, и дальнейшая, уже более известная, более подробно описанная история нам это убедительно покажет. 500 лет до нашей эры. Прежде всего, о чем я хотел бы сказать. Возникает крупнейшая империя. Это Персидская империя, держава ахеменидов, которая, как вы видите, распространяется от современной Греции до современной Индии. Огромная держава, имеющая серьезный выход к Средиземноморью. Это все подтверждает, да, сказанное нами выше. Опять вы видите, что все ядро человеческой истории вокруг Большого Средиземноморья вращается. И здесь уже появляется целый ряд цивилизационных центров. И в том числе, что важно, опять же, для нас, вот в контексте лекции «Севастополь, Крым, Россия в Большом Средиземноморье», обратите внимание, закрашенная таким малиновым цветом. Это культура греческой, это цивилизация, которая получила распространение в результате греческой колонизации. Это очень важный момент. Вы видите, что как раз на территории Южного Крыма это как раз-таки южный берег, начиная от Гераклейского полуострова, где расположен современный Севастополь, ну и заканчивая Керчью, Пантикопеем так называемым. Это вот та самая малиновая зона на юге, уходящая на восток, зона Крымского полуострова. То есть в числе тех ядер цивилизации, первого примерно там десятка или дюжины, была греческая, которая в свою очередь распространялась на территорию современной России, Российской Федерации. Следующим шагом нашим будет 6-й год до нашей эры. Практически, ну, давайте считать, что мы вот в день рождения Христа видим карту, то есть нулевой год нашей эры. И что же мы видим на этой карте? Опять все вокруг Средиземноморья в его геологическом, да, прочтении. И здесь впервые возникает империя, которую можно считать, наверное, наивысшим, ну не с точки зрения там, культуры, цивилизации, религии, а с точки зрения географии, наивысшим выражением, отражением Средиземноморской империи. Это Римская империя, которая замыкает в себе, собственно говоря, все Средиземноморье, то есть акватории Средиземного, Черного и Азовского, как вы видите, морей. Римляне называли Средиземное море Mare Nostrum, наше море. Действительно, оно было в полном смысле морем, принадлежавшим римлянам. В исторических картах очень часто Крым не попадает в пределы римских владений. Действительно, за Крым велось такое достаточно ожесточенное соперничество. При этом историкам известно, что римляне здесь были и организовывали здесь свои форпосты. Но вот здесь, на этой карте, как раз такого недостатка нет. Здесь, опять же, и южный берег Крыма, и восточное Приазовье полностью, да,
закрепляются за Римской империей. И это действительно так. Крымчане, севастопольцы отлично это знают. По всему южному берегу Крыма практически, да, и в том числе через территорию современного Севастополя проходит так называемая Римская дорога, важнейший коммуникационный путь. Римляне, конечно, были мореплавателями, но они в основном пользовались дорожной сетью, выстроенной вот как раз в регионе Большого Средиземноморья. И эти дороги сохранились до сегодняшнего момента. В интернете можно найти картинки, как римляне строили дороги. Это многослойная конструкция, входящая на несколько метров под землю, разные типы пород, разные типы камней. И в итоге тысячелетия эти дороги сохраняются и показывают нам сегодня вот эти вот коммуникационные границы римской цивилизации. Вот здесь уже, конечно, ситуация развивается достаточно интенсивно, хотя цивилизационная ось остается прежней. Здесь вот возникают цивилизационные ядра, как мы видим в Карибском бассейне, но в основном все вдоль той самой красной оси, по которой смыкался Неотетис, древнейший океан. И вот вновь от Гибралтара до Восточного Китая есть ось достаточно мощного цивилизационного развития. На что бы я хотел обратить внимание, здесь возникает крупнейшая империя, халифат, которая полностью, в отличие от римлян, не завладела Южным Средиземноморьем, то есть современной Южной Европой, но по территории, да и вообще по существенной доле побережья во многом превосходила Римскую империю. Тут тоже вопрос достаточно интересный. Вот смотрите, Персия, да, на одной из карт, показанных выше, халифат. При этом мы как-то считаем, что Средиземноморье – это Италия, Франция, да, то есть вообще-то цивилизационно, исторически у Востока, у восточных культур, в том числе и у степных культур, чуть дальше я это покажу, были очень серьезные цивилизационные проекты, имевшие выход к Средиземноморью. И я бы поспорил о том, что же является, какая из карт имперостроительства является более впечатляющей: карта Римской империи или халифата середины VIII века нашей эры. Здесь на этой карте еще интересна тем, что присутствует, естественно, Византия, которая уже существует к этому моменту несколько лет. Да, она окрашена тем же цветом, что и греческая цивилизация, поскольку отчасти является ее наследницей, а отчасти наследницей Римской империи. И достаточно мощная культура, которая еще, скажем так, распространяется ближе к Центральной и Восточной Европе, это славянская. Мы видим, что здесь есть славяне, которые занимают, наверное, львиную долю современной Европы. Да, постепенно наши предки славяне выходят на историческую арену, и в ближайшее время мы увидим их развитие, в том числе в направлении Большого Средиземноморья. Хотя и здесь мы видим, что в Северном Причерноморье, на Балканах славяне уже имеют достаточно такой протяженный, системный выход к средиземноморским внутренним морям. И здесь уже дальше на следующем слайде мы видим империю, которая очень парадоксальная, с одной стороны, а с другой стороны, очень и очень интересная для понимания Большого Средиземноморья, вернее, для взгляда с другой стороны на Средиземноморье, который я в том числе сегодня вам предлагаю. Это монголо-татарская, да, империя, тут разные формы монгольской государственности, да, кочевой, показаны, но мы видим, что эта империя, собственно говоря, мы должны с вами констатировать, что эта империя, во-первых, крупнейшая империя в истории человечества с точки зрения территориальных завоеваний. Британская империя по распространенности в разных частях света была больше, находилась в большем количестве часовых поясов, корректнее будет сказать так. Но Золотая Орда – это крупнейшая территориальная империя в истории человечества. Она по традиции трактуется как империя сугубо степная, кочевая, сухопутная, и это безусловно так, это безусловно правда.
Но я бы хотел обратить внимание на две вещи. Во-первых, эта империя имела непосредственный выход к Средиземноморью, в том числе в современном Крыму, где существовали монгольские владения и монгольская торговля. И с точки зрения самой формы организации, я вновь напоминаю вам о красном шве, по которому сшивался Евразийский континент в эпоху Неотетиса. Она полностью захватила этот шов, коммуникационный шов Евразии, если хотите, и создала первую трансевразийскую коммуникационную систему, имеющую выход к Средиземноморью. Мы дальше покажем, почему это важно для современного понимания Средиземноморья и его перспективного развития. А пока я хотел бы несколько слов о монголах сказать. Конечно, как и во многом, да, давайте в том числе немножечко пытаться разрушать исторические мифы. Сегодня мы уже говорили, да, о том, что входит в Средиземное море, один миф о том, что это только от Гибралтара до Босфора. Другой миф, что Средиземноморье – это колыбель западных цивилизаций, далеко не так. И то, что Орда – это некая варварская, деградационная и сыгравшая плохую роль в истории человечества общность. Ну, мы далеки от того, чтобы заниматься апологией монголо-татарского ига и нашествия. Мы должны просто отметить лишь несколько наиболее важных факторов, повлиявших через монголо-татарское иго, монголо-татарскую империю на Большое Средиземноморье. Во-первых, создание коммуникационной системы, так называемой ямной или ямской. В русском языке есть это слово «ям». Это слово монгольское, которое означает преодолимость определенного участка, определенного отрезка, расстояния за день на лошадях. И вот такой системой ямов была, собственно говоря, объединена вся Евразия, от Китая до Крыма, ну и далее вы видите существенная часть современной Турции, часть Балкан и, в общем-то, достаточно так близко к Центральной Европе. Это первое. Второе, это что мы должны с вами понимать? Мы должны понимать, что мы находимся с вами, да, не в современности, говорим о соединении Китая с Центральной Европой. Это колоссальное расстояние, наверное, большее, чем для современников расстояние до Марса, да, на который человечество пока не может попасть. По сложности преодоления этой дистанции. Безусловно, это середина 13 столетия, эпоха, когда Европа еще была далека от своего возрождения, от периода, когда она активно двинулась на запад, начала завоевывать новый свет. Это еще только предстояло. А Монгольская империя уже переносила из Китая, который чуть раньше, в начале второго тысячелетия нашей эры, претерпел очень серьезный культурный подъем, период Сун. И в этот период времени можно говорить о том, что была построена действительно, во-первых, коммуникационная система, а во-вторых, через нее осуществился так называемый евразийский перенос. То есть трансляция достижений китайской цивилизации в Средиземноморье и в Западную Европу, которые тогда были очень слабой, относительно мало по сравнению с Китаем, развитой периферией человечества. Обратите на это внимание. Монголы осуществили эту миссию где-то невольно, да, где-то в рамках некого там цивилизационного опыления, а где-то вполне сознательно, потому что и порох, и бумага, и бумажные деньги, и почта, как я сказал, некоторые другие достижения были перенесены в Европу именно монголами, и именно эти достижения создали основу для рывка Европы, в том числе в новый свет из западной оконечности Большого Средиземноморья. Далее мы видим очень интересный период, в данном случае это конец XVI века. Вновь вокруг Средиземноморья распространяется мощная империя, это Османская империя, которая, да, заменила собой Византию в середине 15 столетия. И она тоже по количеству территорий, да, вот завоеванной территории турками и османами, тоже и по их распространению, по их там разлитию, да, я бы так сказал, по средиземноморским берегам, четко нам дает понять о том, что такое Средиземноморье, насколько оно привлекательно и какую роль оно играет в геополитике, в международных отношениях и в человеческой истории.
И вот, конечно, достаточно любопытно, это Московская Русь 16 столетия, но обратите внимание, Русь ограниченная, да, соединенная от Средиземноморского региона, поясом османского, но на самом деле и постмонгольского влияния, которое вот на этой карте не очень видно, но тем не менее мы знаем, да, что Крымское ханство было очень весомым фактором в развитии России. Как раз-таки вот период правления Ивана Грозного попал на карту. Да? Мы с вами знаем, что именно Крымское ханство настолько влияло, что после опричнины разорило Москву, Крымский хан разорил Москву. И это было достаточно мощное, хоть и небольшое, постмонгольское государство. Ну вот вы видите, опять же, несмотря на то, что проходят годы, тысячелетия, Средиземноморье остается очагом человеческой цивилизации, который постепенно распространяется. Вы видите, желтые появляются в Карибском бассейне, в Южной Америке, отчасти в Северной Америке, владения Испании, испанские, португальские владения. Европа постепенно движется в новый свет. Кстати, ряд историков считают, что движение в новый свет началось после захвата турками Константинополя, то есть, да, вот как раз-таки ключевого коммуникационного пункта между Черным, да, и Средиземным в классическом понимании морями, то замкнуло для европейцев восточный пути, связанные с восточной торговлей, те самые созданные монголами и существовавшие еще и до них шелковые пути трансконтинентальные, и европейцы были вынуждены искать новые способы выхода во внешний мир. Вы будете выходить из Гибралтарского пролива, будете выходить в Атлантику, вы пройдете в том числе по пути тех первых европейцев, которые начали свои плавания в конце 15 столетия. И в дальнейшем вы видите развитие ситуации. Действительно, Средиземноморье, человеческая цивилизация распространяется в Америке, в Новый Свет. Все еще существует Османская империя практически в тех же границах уже несколько веков. Но на карте, на экране 1783 год. Год основания Севастополя, день рождения Севастополя практически. И мы видим, что Российская империя, во-первых, территориально уже в конце 18 столетия, на самом деле даже раньше, является крупнейшей империей на земном шаре, крупнейшим государством и остается таковым до сегодняшнего момента, и имеет выход к Средиземноморью через достаточно широкий контролируемый ей участок, прежде всего Приазовье, контроль над которым был установлен еще азовскими походами Петра Великого, того самого, да, который якобы мечтал о выходе к теплым морям и обещал за каждый метр берега за каждый квадратный метр суши хотя бы метр берега, да, выхода к морю. И присоединение Крыма, Кубани и Тамани, да, как тогда называли, то есть практически вся территория современной юго-восточной Украины и Краснодарского края к Российской империи. Ну, важно понимать, что Украины, собственно говоря, не то чтобы в нынешних границах, вообще с этим названием никогда не существовало. Это явление, которое возникло в 20 столетии с образованием Украинской ССР. Украина, видите, отдельно на исторических картах нигде не обозначена, но на практике можно говорить о государствах или протогосударственных образованиях, которые занимали территорию современной Украины, но они были совершенно в других границах и в разы меньше, чем территория современного государства Украины, во-первых. А во-вторых, те государства, которые якобы легли в основу украинской государственности, типа Польско-Литовского княжества, они были не украинскими государствами, а наоборот, оккупировавшими эту территорию государствами. Но это так ремарка относительно того, у кого забирали Крым. Конечно, никакой Украины к тому моменту не существовало. Существовало жесткое противоборство с Крымским ханством.
но уже, в общем-то, Османская империя столкнулась с рядом кризисов в плане модернизации своего состояния и флота, и вообще экономики, но и Российская империя этим, как вы видите, умело пользовалась и уверенно к концу XVIII века вышла на средиземноморские рубежи. И, соответственно, мы постепенно от этой истории, я бы здесь зафиксировал несколько пунктов. Первое, Средиземноморье – это, безусловно, колыбель человеческой культуры и цивилизации. Второе – это колыбель не только европейской и не столько европейской цивилизации, сколько различных и, на самом деле, исторически прежде всего восточных цивилизаций. Третье, Средиземноморье – это не про соленую воду в больших количествах, это про стремление, в том числе и степных, и континентальных народов, связать огромные пространства в своих больших цивилизационных проектах. Ну и, наконец, конечно, кроме различного рода культурных, цивилизационных явлений, все-таки, конечно, это арена серьезной политической борьбы, столкновения цивилизаций и противоборства империй за выход к морю, за контроль над морем и за то, чтобы это ключевое для планетарного развития пространство находилось в одних руках.